Всем привет, с вами Катя. И сейчас я хочу вам сделать тег «Мои животные». Я вам уже давно обещала сделать этот тег. Я уже не могла его делать. Вот все-таки сейчас я его записываю для вас. И хочу вам показать всех животных, которые у меня есть. Надеюсь, вам это понравится видео. И заинтересует. Может быть, вы узнаете что-то нового. И первое мое животное, которое сидит вот тут на стульчике отдельном, это моя кошка Мася. Вот она. Ей уже 10 лет, но она старенькая уже. Она у нас, у нее вырезана матка. Вот она. Я не знаю, зачем это информация. Вот она стерилизована. По-моему, так это называется у кошек именно. Вот. Полное имя у меня Маруся. А зовем ее Масенька, не знаю, Маша. Не любит она у нас сидеть на ручках. Вот она вот такая вот кошечка. Она беспородная. Мы ее нашли на улице. Вот. И у нее такая серая краска. Она сейчас молчит, потому что она не любит, когда я ее на руки беру и всякое такое. Такая-то она у нас. Вот, слышите, да? Еще Масенька здесь. Садись на стульчик. Убежала. Следующее животное. Это моя улитка. Ахатина, маленькая. Вот она. Вот тут. Тут просто все это плохо видно ее. Ну, в общем, она вот. Ее зовут... Как бы странно это ни звучало, ее зовут Ульяна. Я не знаю, почему Ульяна, но вот ее зовут Ульяна, и она еще маленькое дитё. Почему дитё, не знаю, почему дитё, ну вот маленькое мое дитё. И у них нет пола, но она у меня девочка, потому что она живет одна. То есть ни с кем. Вот, и я его девочка, и она у меня девочкой так и осталась. Следующее животное, это тоже улитки Ахатина, только они уже гиганты. Вот. Большая и поменьше чуть-чуть. Надеюсь, вам было видно этих улиток, потому что они очень тяжелые, у них очень тяжелые панцири. Ну, не очень тяжелый аквариум. И мне его трудно поднимать, поэтому я его быстро показала. Ну вот, это улитки Ахатина. Это мальчик и девочка. Большая альбинос. Вот это. Это девочка. У меня их нет имен. Я их никак не называю. Улитки, все. У них нет имен. А это обычно мелкий, это пацан. Ну, вот. Пускай так. Оставим это так. Следующее мое животное у меня сидит вон. Что прилезет? Нет? Ага. Будет. Вот. Это белка Дегу. Чилийская белочка. Вот. Я не хочу сейчас о ней много разговаривать. Я о ней, наверное, сниму отдельное видео. Сегодня же будет тег «Мой пушистый друг», по-моему, так называется так. Вот. Я расскажу вам отдельно про него. И сразу говорю, это мальчик, его зовут Еся. Еся, потому что думали, что девочка назвали сначала Еля, девочка. Оказалось, что это пацан, и назвали Еся. И вон он. Он у меня все время там ползает. Ну, вот он. И у них вот эта кисточка, ее ни в коем случае нельзя трогать, потому что они отбрасывают, думая, что мы на них хищники, на них охотимся, и они ее сбрасывают. И она больше у них не отрастает никогда. То что, вот. Он очень активный пацан. Он единоличник, сразу говорю, поэтому если вы будете сидеть с каким-то другим животным, ну вот именно, если я буду с кем-то другим сидеть, например, с Масей, он все время будет смотреть жалобно. И
как бы своим взглядом говорит то, что ему грустно. Вот. И он очень любит сидеть на руках. Не то, что Мася. Ну вот. И он все скачет. Хочет побегать. Потому что у него как бы каждый день прогулки либо по столу, либо по дивану, либо он по подоконнику, где у него песочек стоит. Вот. Такой зверек. Белочка Дегу. И, кстати, цвет у них агути. Вот он. Показывает его вам. Не грызи. Вот. Это, кстати, очень маленькое видео получилось, потому что я тогда снимала видео, тоже тег, у меня все время не получались они. Они выходили больше, чем хотелось. Они выходили по минут 15, не знаю, 12. Ой, да, что я вру, 16 минут где-то там было видео. Вот, меня его не допустили, потому что у меня обычная лицензия YouTube. Вот, не допустили это видео. И я его переснимала несколько раз. Это ужасно. Вот. А сейчас вообще такое маленькое видео, 6 минут. Вот. Ну, это, наверное, все, что я хотела вам показать. Это все мои животные. И, кстати, хочу еще, планирую, наверное, скоро заводить еще одну маленькую улитку. Вот. Но не знаю. Навряд ли. Но планирую так-то. Потому что хочу еще одну улитку маленькую. Чтобы маленькой улитке было не скучно. И простите то, что я так к вам подлезаю. Потому что надо следить за Есей, а он тут везде. Хотя и ограждено. Вот. Это все, что я хотела вам показать. Это были все мои животные. То есть у меня чилийская белка, улитки 3 и кошка. Это все мои животные. Подписывайтесь на мой канал, ставьте пальчик вверх. Я вас очень сильно люблю. Пока.